Это произошло совсем недавно, примерно года 3 назад. Я тогда жила с родителями в трехкомнатной квартире. Моя собака постоянно на что-то смотрела, словно видела то, чего не видели мы. Лаяла на что-то в дверях и рычала. Спустя какое-то время я ночевала дома одна. Посмотрела фильм и легла спать. Не успела я выключить везде свет и устроиться под одеялом, как кто-то 3 раза постучал по двери ванной. Наверное, любой человек знает, как именно звучит стук в каждую дверь в его квартире. Я притихла, наступила гробовая тишина. Я начала себя успокаивать тем, что это мне показалось. Но тут последовало еще 3 стука во входную дверь. Я вскочила с кровати, взяла телефон, позвонила своему парню и начала объяснять ему, что случилось. Он мне сказал, чтобы я не паниковала и успокоилась. Напомнил, что дверь я точно заперла, когда он уходил от меня этим вечером. Он посоветовал мне пойти и посмотреть в глазок. Я так и сделала. Пошла по коридору ко входной двери, попутно включая везде свет. Когда я подошла к двери, свет во всей квартире погас. Я просто остолбенела от шока. В глазке было видно, что на нижнем этаже горит свет. Я начала плакать в трубку и умолять парня прийти ко мне. Он сказал, что уже выходит, но не успел он договорить последнюю фразу, как у меня отключился телефон. Разрядиться он никак не мог, так как он весь день стоял на зарядке. Я взяла себя в руки и решительным шагом пошла в кладовую за свечами. Зажгла свечу, взяла в руку и пошла к себе в комнату. И начала молиться, чтобы все прекратилось. И тут я услышала шаги в квартире, прямо по коридору, сначала медленные, а потом некто как будто прибежал в мою комнату и остановился около меня. И тут у меня просто начались рвотные позывы от страха. Я вскочила и полетела в туалет, и меня вырвало. Тут я услышала звонок. Не успела я подбежать к двери, как вдруг опять раздался сильный стук во входную дверь. Я замерла, но тут же услышала за дверью голос своего парня. Вздохнув с облегчением, я открыла дверь. В этот же момент во всей квартире включился свет, и я услышала в комнате звуковой сигнал включившегося телефона. Парень тоже видел, как включился свет. Смотрел на мое бледное, как побелка, лицо. Всю ночь мы просидели с ним на кухне. После этого случая все домашние постоянно стали слышать, как кто-то ходит по квартире. Билась посуда, провода летали по воздуху, сами по себе. Отношения в семье стали напряженными, мы вечно ругались. Вскоре мы приняли решение съехать из этой квартиры. Продали ее, туда переехали новые жильцы. Буквально через месяц нам позвонили жильцы рано утром и с насмешкой так спросили, не замечали ли мы чего-нибудь необычного в квартире. Мы с содроганием ответили отрицательно, и они рассказали нам, что ночью услышали крик и плач своей дочери-младенца. Забежали в комнату, а там ребенок висит в воздухе, будто кто-то невидимый держит ее за горло. Когда вошли взрослые, рука резко отпустила захват, и девочка упала на пол, заработав сотрясение мозга. Что это было и как эти люди сейчас, я не знаю. Но я очень рада, что мы уехали из этой квартиры своевременно.